как сделать дрифтушку на велик. До этого нам надо стаканчик. Ой, вот здесь надо прорезать. Сейчас, так... О, нашел... О, же, да ну. О, за что? Какие можно картон просто резать. Вот такой маленький. И разрезаем, короче, я хочу, я буду разрезать. 10. Ну, ну что Но дуже сложно. Всё. Вот такое должно получиться. Дальше, чтобы сделать дрифтушку, нам вот так пидугнуть надо. Пидугнуть. Дальше, дальше. Самое важное. Э, засунуть в заднее колесо так велик, да и под крышка так крышка. Она будет вот так, а если ты назад, то она падает. То есть древтушка работает, но, у, у, жаль, что я не могу вам показать, как она работает. У, у меня есть старая, и она работала, вот этого не было. И она работала, в принципе, хорошо она еще работает даже, она здесь потерта, и здесь. И не переживайте, если там потерто что-то это, то оно не колесо, бу -бу, то в тут просто шкарябаешь стаканчик это вот и все из-за скорости. И всем пока, Bye -bye. Если чок, знак... ah, Всем пока, Bye -bye.